ту сторону моста. Да, когда была крепость, ничего там не строили. А как крепость была упразднена, расширили город, вот соединили его двумя мостами с новым городом. И мы видим там красивое здание, где автобус вас высадил, здание с башней, похожее на дворец. Но это не дворец, а это всего лишь государственный крепость. С 1900